Это игра, допустили ошибки, команда «Союз Баскет Уголь» хорошего уровня, опытные. Они вначале, я скажу, мы были поактивнее, за счет этого повели. В конце игры, может, раньше почувствовали, что уже вот они медали, и поэтому Расслабили чуть-чуть. Ну ничего, довели до конца. Процентов на 80, наверное. Сегодня выполнили. Ну, были, были, были ошибки. Это я 20% отнимаю, потому что там, там э, за счет усталости где-то ошиблись, не подумали, концентрацию потеряли. Ну, сегодня была хорошая игра, особенно первая половина. Они выполнили все, все, все хорошо. Мне нравится самоотдача отдача Тимофиенко, как, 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 он, как он играл. Я, я не знаю, я, я не приверженник того, чтобы в команде был какой-то один ярко выраженный. Да, ну, я люблю, когда команда играет вся. И тот, и тот, и тот, и тот могут сыграть. Поэтому я хотел бы выделить всю команду за хороший сезон, сказать им спасибо. Э, хороший сезон, бронзовые медали, этому подтверждение. Будем? Праздновать будем, но пока об этом не думал. Но будем праздновать, это точно. Я думаю, они очень хотели занять призовые места. Они приехали сюда бороться взять какую-то медаль. Но то, что мы моложе и то, что мы быстрее, это дал свой факт. Мы быстрее бегали, быстрее защищались. Они, может, подустали за три игры, уже не могли так хорошо защищаться, как они умеют. Атаковать, играть. Но мы сегодня их дожали, мы вышли с желанием бороться, выигрывать. Мы вчера проиграли, мы хотели сегодня реабилитироваться и выиграть эту медаль. Тяжело держать на одном уровне игры. Бежать 20 очков и постоянно в течение игры одинаково тяжело. Мы теряем концентрацию. Это может придет с опытом, будем больше, больше уверенности и будем контролировать игру лучше.